Здравствуйте, уважаемые друзья, подписчики, гости моего канала. Приветствую вас. Давайте посмотрим раскладик. Стучит, гремит, двери открывает. Я взяла колоду винтажное Таро Рея. Вот такая она. И давайте посмотрим. Стучит, гремит, на порог ступает. Смотрим. По 3 карты я буду брать и будем смотреть, что стучит, что гремит и на пороге у вас что. Пишите комментарии, пишите, откуда вы меня смотрите. Буду вам очень рада, признательна. Люблю читать ваши комментарии. Кто не подписался, подписывайтесь. Итак, будем дружить. Итак, будем дружить. Смотрим. По 3 карты. Стучит. Гремит. И двери открывает. И что вас порадует? И что вас порадует? Так, смотрим. Стучит. Что стучит? Ай-яй-яй, ай-яй-яй, что стучит? Смотрите. Любовь. Чем-то вы порадуетесь. Чем-то порадуетесь. С чего-то вы выходите. 7 жезлов. Это уже выход. И вы на высоте. Если в вашей жизни были какие-то на вас атаки, может друзья, может с родственниками, может что-то с мужчиной в вашей личной жизни, может на работе. У каждого своя ситуация. Но видите, была какая-то атака на вас, нападение, и вам нужно было доказывать свою правоту. Но вы здесь победитель, потому что их не видно. Вы их побороли, вы доказали, и вы выпрыгнули с этой ситуации. Вы выпрыгнули, и вы молодец. Вы были уверены в себе. Вы знали, что вы правы, и вы доказывали свою правоту. Может быть, вот как я и говорю, в чем это было? В своих правах, потому что пошел, здесь карта правосудия, старший аркан это. И вы были правы, потому что пошел дисбаланс. Здесь 7 жезлов. У вас могли быть какие-то нюансы, 6 нюансов, а вы 1 против 6. И это, конечно, не пошло 6 на 6, баланс, а дисбаланс. Но здесь вы были правы. И сейчас это сбалансировалось, потому что вы победили какие-то свои ситуации, или те люди, которые были, вы поняли, что нет, так невозможно, так я так не хочу, так невозможно. Вы меня не цените, вы меня не слышите, значит, мне нужно от вас как-то, у вас свой жизненный путь, у меня свой жизненный путь. А когда уже идет дисбаланс, это уже деструктив. Это вам уже на вас тяготит, вам плохо. А люди этого не понимают. Они хотят свое что-то. Каждый за себя, и каждый свое, имел какие-то свои цели. Вот. Но здесь хорошая карта, потому что вы это победили, ту или иную ситуацию. И карта туз кубков ведет. Сейчас у вас в вашем окружении, возле вас, уже будет то, что действительно вас будет радовать, то, что вас будет наполнять, потому что здесь было истощение, а сейчас уже пошел балансированная ситуация, ситуация будет успокаиваться, уже не будет перевеса, и сейчас вы будете уже как подживление идет. Очищение, вот вода, очищение и наполнение, потому что здесь полная чаша. Вот что стучит в вашу жизнь. Полная чаша. То, что вы иссекли,
то, что у вас потерялась энергия, или, может, вы себя чувствовали плохо, или друзья были не те, вы поняли. Так сейчас будет эта пустота наполняться. Будет наполняться, но уже в радость. В радость, потому что заслужили. Заслужили. Прекрасно, видите, старший аркан. Заслужили. А карта правосудия говорит, а каждому будет по заслугам. Если вот семерка жезлов, те люди, которые были неправы, атаковали вас и делали погоду в вашей жизни, играли, может, своей жизнью и чужой. Ну, своей жизнью это их проблемы, то, что они выбрали. Но другими жизнями не имеют права играть. Вот и сейчас вам по заслугам заполнить эти, вы поняли это, вы выпрыгнули. Вам по справедливости идет туз кубков, заполнить эти дыры, а другим учения. Нужно будет научиться, как с людьми обращаться. Если что-то не подходит, значит лучше отойти, чем атаковать человека. Вот. Справедливость в вашей жизни, баланс, это уже карта баланса. Вы свою жизнь сбалансировали. Здесь нет деструктива, здесь нет дисбаланса, потому что правосудие это две чаши. Две чаши идет. Хорошо, вот что стучит. Что гремит, посмотрим. А что гремит? Что гремит? Ну, видите, вы не видели тех людей, которые были возле вас. Вот как продолжение идет. Там семерка жезлов, вы выпрыгнули, но ваше окружение, видите, были семерка мечей. Люди, которые всегда, то, что я и говорила, хотели что-то в свою пользу. Их не интересовала ваша жизнь. Нравится вам это, не нравится, подходит вам, не подходит. Главное, чтобы им было хорошо. Понимаете? Вот такие лисы были. Урвать что-то у вас с любой ценой. Хитростью, обманом, предательством. Вот такие люди были у вас. И вы как будто заблудились, вы доверяли очень. Видите, семерка кубков. Семерка кубков. Вы доверяли. Вам то, что вам говорили, вы это принимали, потому что, может, вы честный человек, и вы думали, что по отношению к вам тоже такие же люди возле вас. Но это самообман, это карта самообмана. Что здесь хорошо? Семерка кубков. Вот это что было. Семерка кубков, семерка мечей. Вы не видели этих людей. Сейчас у вас как будто третий глаз открывается. Если они раньше управляли этим третьим глазом, что вы не видели, видите, здесь и лиса вот такая, управляет и смотрит, как бы урвать, чтобы вы были жертва. Так и здесь, видите, кто-то управлял вами этим глазом. Сейчас карта говорит, этого уже нет. Ваши глаза открываются, и вы уже поняли, что это такое. Открывается интуиция, открывается чуйка, и у вашей жизни больше не будет. Силу вам дают, силу справиться с этим. Гремит, вот гремит. Вы будете сильный человек, и вы с любыми атаками, с любыми лисами, медведями, те, кто хотят влезть в вашу жизнь и испортить ее, вы сейчас будете управлять. У вас больше силы, чем вот в этих лис и другими, кто вами управлял, кто вами манипулировал. Вы сейчас, да, вы, может, даже и сами себе это не верите, но вот высшие силы, какая-то сила дает вам эти силы. Силы, чтобы у вас была интуиция, чтобы, как я там и говорила, по тузу кубков, очищение вот этого, что заблудшего, кто вам закрывал эту чуйку и глаз,
кто управлял вами. Вот, вам дают эту силу, что вы будете спокойненько это все, и вы усмирите любого льва, усмирите любую лису. Вы будете чувствовать нутром, что этот за человек. Вы только его увидите, вы сразу скажете, нужен вам в вашей жизни этот человек, неважно, или это в личной жизни, или это друзья, или даже это работа. Вы придете, услышите, увидите, и вы поймете, это ваше или не ваше. Но это все будете видеть в спокойствии. Вы уже не будете как в хаосе. А не понимаю, не знаю, а что делать, а попробовать, не попробовать. Нет, вы будете это, вы только посмотрите, и вы сразу для себя поймете. Вот такую силу вам вот дают, что вы будете молниеносно видеть, что, какие и что происходит в вашей жизни. Вот, что гремит? Гремит, что идет наполнение и дают вам силу. Это если было даже упадок по здоровью, что-то вы себя плохо чувствовали, вот сейчас вас как птица Феникс, как реанимация, вы будете наполнять будут. Вот что я и говорила, наполнять, вот эти дыры будут заполнять, где была просадка, где вот и наполнение идет. И вы будете вот себя чувствовать по-другому, вообще по-другому. И очень хорошо, что вы будете уже сейчас с полуслова разбираться в людях. Вы не будете их к себе упускать. Вы будете знать, нет, этот человек, просто даже и 2-3 слова поговорили, нет, мне не интересно. Мне не интересно с этим человеком, он хитренький, он что-то себе задумал, замыслил. Это не мое общество. Что входит в вашу дверь? Радость, сила, то, что вы очень-очень долго ждали. Видите? Королева жезлов – это возобновление сил. Это человек, который как живчик. Я чувствую прибавление силы. Я могу, я хочу это. И я этого добьюсь, я уверена в себе. Королева жезлов всегда в себе уверена. Она даже может и не знать результата, получится или нет. Она может и не просчитать этого, потому что пентакли, они такие более дотошные и расчетливые. А что я с этого получу? А королева жезлов, нет, я этого хочу, и я иду. Мне не важно, получу я результат, не получу, все в Божьих руках, как Бог, как получится. Но я попробую, я иду к этому, я хочу этого, и я буду добиваться то, что мне, видите, 9 кубков, то, что мне будет интересно, и то, чем я буду радоваться. Вот на пороге у вас радость. Наконец, ваши мечты будут исполняться. Если там была 7 кубков у вас, и вы не понимали, да, тоже у вас были мысли, у вас были мечты, но потом как-то так пошло, что или я запутываюсь, или я что-то не понимаю. Что такое? Ну вот я себе запланировала это. Но почему всегда какая-то преграда, я не могу ее добиться? В чем проблема? И всегда, да, вы работали, вы хотели, вы планировали, но результата не получали. Видите, вы работали, вы планировали, вы старались. 7 пентаклей. Вы ждали результата, но никак. И вы не то, что вы что-то посадили и стояли и ждали. Нет, вы все-таки дальше работали. Вы чем-то занимались. И потому что есть карта 7 пентаклей, что посадила зернышко и сижу и жду. Когда уже я получу результат, тот, что я хочу. А здесь нет, да, вы посадили, но все равно вы туда влаживались, но как-то результата не видели. Не было результата. Наконец, этот результат, что-то вы будете получать потихоньку, вот, как, извините, что я повторяюсь, вот эти дыры будут наполняться уже, видите, 9 кубков, одно что-то уже получится, вы увидите, может у вас уже это, и вы уже заметили, одно что-то у вас уже получилось.
другое что-то уже, третье на подходе. Может, вы это и замечаете, что что-то уже, да, не так может быстро, как вам бы хотелось, но оно уже что-то вы можете видеть. Если еще нет, так вот, ваше начало. Ваше начало, то, что вы делали, наконец будет наполняться. Вот это, что вы хотели. Даже больше будете получать и будете рады, потому что там вы запланировали 7 каких-то штук. 7, но не получалось. А здесь вам дают 9. Девятку, еще какие-то подарки и сюрпризы, которые вас порадуют за то, что вы не сдались, за то, что вы были в 7 жезлов и королева жезлов. Вы были уверены в себе. Нет, я выпрыгну с этого. Я должна, мне высшие силы, вы верили и в себя, и вы верили в высшие силы и Вселенную, что вам помогут. Вам помогут, потому что они увидят, что вы стараетесь, вы этого хотите, вы хотите перемен в своей жизни. Вот и на пороге радость. То, что вы давно-давно ждали, то, что вы себе запланировали, потихонечку вам будут уже входить в ваш дом, в вашу жизнь эти радости. Прекрасно. Еще может быть такое, что в вашей жизни вот появится королева жезлов, женщина какая-то, может подруга в виде подруги, может, ну не знаю, еще что-то, с которой будет приятно, которая будет вам, может, что-то и подскажет, может и что-то поможет, но с которой будет хорошо проводить время и, ну действительно, такой друг, что не только будет в свои ворота бить, а еще если вы там что-то, совет какой-то, она в любую минуту вам может что-то подсказать. Это еще не исключаем, что в вашей жизни появится вот подруга. Если меня смотрит мужчина, так это в вашей жизни женщина появится. Женщина такая, что можно, ну, пробивная женщина, пробивная. Если меня смотрят женщины, так это вы. Если вы чем-то занимались и влаживались, и чего-то ждали, и не получали, наконец вы будете рады этой работой, и наконец она выгорит вам, то, что вы себе запланировали. Или тоже в вашей жизни будет вот человек в виде королевы жезлов, подруга. Или, может, на работу пойдете, ваш шеф. Что порадует вас? Чем сердце успокоится? Давайте смотрим. Что, наконец, закончилось это все в моей жизни. Наконец, открылись мне все пути и дороги. Что вас успокоит? Видите, 2 мечей, дьявол и 5 мечей. Победа! Победа! 5 мечей – это все, окончание какой-то агрессии, окончание какого-то, вот, каких-то манипуляций, каких-то привязок, закрытости дорог, если вам кто-то преграждал. Вы выскочили, 7 жезлов нам в самом начале это показала. Все, и вас это порадует, что наконец в моей жизни я сумела с силами высшими, с силами, с Вселенной, с ангелами-хранителями, я поборола вот эту полосу своей жизни. Я поборола. Я не хочу больше этого. 5 мечей – это всегда окончание. Окончание. Все, оружие, да, была битва, оружие собрали, и одни пошли в одну сторону, а другие. Вот даже если и люди, как я и там говорила, вот эти лисы и так дальше. Вот, то, что хотели как-то свое продавить. Вот, ну все, хватит, нет уже возможностей, или вы поняли, и вы отстранились от них. Они в одну сторону, вы в другую сторону. И это победа. Победа над вот этим дьяволом, этой темнотой, низкими вибрациями и закрытие дорог. Вот было, поэтому вот ожидание не получалось. Видите, как в самом конце подтвердилось. Старалась, работала или работал, влаживалась,
но как-то уже иссяклась, и сил уже больше нет. И теперь уже не знаю, или, может, я что-то не то себе напридумывала, напланировала, потому что, видите, были закрыты дороги. Дьявол вас тянул в другую сторону, не давал. Нет, мы тебя не отпускаем. Нет, вот будь с нами. Куда ты прешь в новое? Зачем тебе новое? Зачем? Понимаете? И вы постарались, и вы побороли, у вас было на это сил. Да, может, да, это иссякание сил, потому что вы боролись, но вы побороли. Вы побороли. И сердце успокоится, что все, битва закончена. В моей жизни больше этого не будет. Почему? Потому что открывается глаз. Открывается, вы будете чувствовать, и вы в свою жизнь больше не упустите. Не будут больше в вашей жизни вот такие люди. Не будут манипуляторы, никуда вас не будут тянуть, затягивать. Все, закончилось это все. И это вы поймете, и это вас порадует. Наконец. Фу, легко, хорошо. Силы возобновляются, и жить хочется. Хочется, потому что жизнь прекрасна. Будете благодарить высшие силы, Господи, спасибо. Будете благодарить, каким силам вы верите. Будете благодарить, спасибо, что вы мне помогли. Спасибо, что вы меня поддержали в трудную минуту. Благодарю вас. И вот успокоится ваше сердце, что закончилась эта битва. Вы смогли. Вы смогли. А вот темным силам, сейчас темным силам закрыт путь к вам. Видите, у вас был закрыт путь, вас дьявол не отпускал. Всегда вот куда ты иди сюда ко мне. Ну здесь хорошо, но здесь весело. Вот здесь вот так затягивало вас. И закрывал вам ваши дороги, пути новые. А сейчас наоборот. Закрыты дороги дьяволу, темноте, низким вибрациям, закрыт путь к вам. Вы закрылись, вас закрывают, вам помогают высшие силы. Больше это не войдет в вашу жизнь. Им дорога закрыта. Все, видите, как получилось? Видите? Если вам закрывали новый путь, низкие вибрации, а теперь наоборот вышло. Наоборот, им, вот этому всему, нет дороги в вашу жизнь. Вы закрылись от этого. Вы сумели это. И это вас порадует. Это вас порадует. Вот, такой прекрасный расклад, ребята. Пишите, пожалуйста, пишите. Сейчас вы почувствуете, что вам будет легче, вы почувствуете, что на вас давления такого нет, что вы свободный человек, что вы освободились от чего-то, от каких-то привязок. Никогда не нужно к чему-то привязываться. Никогда. Потому что это жизнь. Даже к своему дому, если вы старались, построили его, но может быть такой момент, что нужно собраться и поехать. Может, не будет работы в этом, где вы живете, и нужно будет поехать на некоторое время. А есть люди, которые привязаны и говорят, ну как я оставлю свой дом, да я столько лет старалась, я его купила, я это. Да, это тоже правильно. Но не надо привязываться. Потому что всякое, мы в такое время живем, что нужно собрать чемодан и поехать куда-то в другое место. В другое. Так что к человеку, к работе не нужно привязываться ни к чему. Нужно быть свободным человеком. И в любую минуту, если вам это не подходит и вам тяжело, чтобы вы это разрубили. Нет, мне тяжело. Потому что есть, такое время мы жили, что если вот даже на работу, если привяжемся к этой работе, да куда, да ничего не буду. И не могу там работать, и не хочу там работать, и все понимаю. Но как-то уже, и даже эти слова выходили. Привыкла уже, что делать? Привычка уже, привыкла, да и все, уже здесь все знаю, привыкла. А сейчас в новое иди
ищи, привыкай опять к этому всему. Вот это, нужно с этим работать. Не надо привязываться, не надо привыкать, чтобы можно в любое время, не подходит, если на меня там давят, если меня не ценят, даже на работе, значит, я должна, если я не изменю, кто изменит? Правильно? Вот так, да, в отношениях то же самое. Познакомились вы с человеком, но человек вас не понимает, вы говорите, вы толкуете, что вам это не подходит, вы хотите вот так. Человек вас не слышит. Тогда что делать? Не надо привязываться. Ой, да ладно. А может когда-то поймет этот человек. Нет, не поймет этот человек. Если он вас сейчас не понимает, а после он не поймет. Нужно отрезать, нужно отрубить. Значит, если мы не можем вместе вот договориться чему-то, ты меня не слышишь, ты меня не понимаешь, значит, что мы можем вот вместе быть? Что мы можем быть? К чему мы будем идти? Мы не будем идти вверх, мы застопоримся на этом моменте и будем вот так доказывать друг другу. Понимаете? Вот так. Удачи вам, счастья, всего вам хорошего, мирного неба. Идите к своим целям. Уважайте друг друга. Любите и будьте любимыми. Всего вам хорошего, до новых встреч.